Отже, у нас на связку Зураб Алассань, который может так, ретельно про это рассказать. Зураб, ты с нами? Да, Мустафа, добрый вечер. Добрый вечер. Зураб, ну, во-первых, я так понимаю, что «зеленые человечки», как говорил... Кто говорил? Кто-то говорил. По-моему, кажется, Юрий Люценко уже стал рутиной для вас. Теперь известно, кто это? Ну, это в очередной раз известно, но это опять нечего не говорить. Опять что? Опять ни о чем не говорит. Ну, например, что это прекратится, или что их засудят, или что-нибудь такое. По предыдущим примерам, 171 гривня не такая уж неподъемная сумма, админштрах и все. Ну да, зеленка стоила дороже, которую они обрели. Ладно, на самом деле это не, не, не очень весело. Вопрос, во-первых, вот, объяснить зрителям, что произошло сегодня. Сегодня Арсений Яценюк и Александр Турчинов поехали в Харьков, чтобы встретиться с Юлией Тимошенко. Надо сказать, что первый раз за очень долгое время, пока, когда они должны были поехать, их пустили. Наконец-то тоже факт. И вот вопрос к Зураб. Зураб, что происходило в Харькове, как их встречали и вообще какие, какая атмосфера там сейчас? Окей, okay. если говорить о смысловом содержании этого визита, это, было, это было личное свидание, предоставленное, как ты справедливо заметил, впервые за долгое время. Они использовали его, они, это Турчинов и Яценюк, использовали его по полной программе, если так можно сказать, они были там почти пять часов и беседовали лично с ней, с Юлией Тимошенко. Долгое ожидание привело к тому, что выходя, они должны были, по идее, дать прифинг для журналистов, но ребята их ждали. Ждали не только журналисты, но и эти двое ребят. Один из них был даже с, видео, с фотокамерой и представлялся ⁇ Привет, Мустафа ⁇ от СМИ. Как mm -hmm. это вводится теперь среди спортивных ребят, тетушек и всех прочих. И вот прямо на, на, на вестибюле, еще в вестибюле, этот молодой человек, на том видео, которым ты так сильно возмущался, я, правда, его не видел, но прислал именно это. С правой стороны вестибюля сидел молодой человек в темной куртке, в джинсах и в шапочке. Вот он и был тем самым ожидающим, который потом метнул э, вот эту зеленую бомбу. Яценюк вышел и попал сразу под удар. Второй молодой человек ожидал у ворот больницы, на всякий случай, видимо, для подстраховки. Ему не удалось, он выронил несчастный, выронил все, что у него было. Куча зеленки и маленьких баночек разбилась. Там еще обнаружился пульверизатор. Видимо, следующее нападение, 12-е уже по счету, будет новотехнологичным таким. Да, уже будут не бросать, а поливать. А бомба у него была довольно увесистая с зеленкой, потому что там забрызганы все стены. Я ценю, как попал довольно серьезно. попала и на Турчину, ту тоже часть. Одного из них задержали метателя и забрали. По предыдущему опыту, как я уже говорил, ничем иным, кроме как админ, возможно, максимально штрафа в 171 гривню, и все. Заказчики по-прежнему остаются кадром. Это если говорить о бессмысленной части сегодняшнего визита этих ребят. Вот так. А осмысленной было мало, поскольку после зеленки, которая, конечно же, не добавила настроению Яценику, чтобы что бы то ни было говорить, они оба сказали беседа была содержательной, мы говорили хорошо, долго и много, но сегодня вам говорить ничего не будем, завтра по возвращению в Киев мы дадим пресс-конференцию. Зураб, угу. ну, а последний сап... вопрос. Есть ли какие-то, потому что у нас на самом деле сейчас уже э, появляется очень много слухов по поводу того, о чем они разговаривали, э, к чему это может привести. Уже появились какие-то такие намеки на то, что может быть какое-то коалиционное правительство, я только что вот Рыбак заявил. Есть ли понимание там, э, ну, во-первых... Как бы о чем шла речь, и второе, вышли ли они с решением каким-то конкретным? Мустафа, сложно об этом рассуждать отсюда, поскольку, конечно же, коллеги любят строить теории заговоров и все прочее. И, конечно же, коллегам нужно что-то обсуждать. Однако, я просто думаю и предполагаю, что за это время накопилась масса вопросов, как партийных, так и внепартийных, так и общеукраинских, mm -hmm. которые они сегодня обсуждали, включая и, вероятно, ответ на посещение на обвинение скажем так, на распространение информации о посещении Клюевым госпожи Тимошенко. Думаю, что завтра на многие из этих вопросов прозвучат ответы. как и угу. так. А, так, а еще такой вопрос, Зураб. Сегодня мы услышали вот такую вещь. Это, нас это уже пугает. Значит, твой как я не знаю, это сказать, однополчанин, который живет с тобой в городе, в одном губернатор Харьковской области, Михаил Добкин, заявил, что он собирается создавать аналог громадского ТВ. Ты наверняка это заявление видел. Мы сейчас его найдем эту ссылку. Что ты об этом знаешь? Что это такое вообще и, и, и что делать? О, ну, в первую очередь, я вообще удивлен, что у вас что-то еще нас что-то еще пугает, потому что было уже всякое, и будет еще, видимо, больше. Это был круглый стол. Причем зацепило меня в названии этого круглого стола даже не то, что Докин собирается создать какое то подобие или аналог громадского ТВ, а даже больше, скорее, название этого круглого стола, потому что в нем мелькает слово "посткризисная Украина", решение проблем "посткризисной Украины". То есть. То ли они думают, что кризис уже завершился, то ли они просто сидят и ну, мыслят о будущем, как как это будущее построить. И Грумацкая, честно говоря, там было не самым главным в этой теме, за этим круглым столом, где сидели наши очень в кавычках коллеги ну, Чаленко, Пиховшик, местный журналист Кеваркян и так далее. Скорее, более таким настораживающим было вот что. звучало как предложение от Чаленко создать юго-восточную Новороссию с центром Харькова, со столицей в Харькове. Я не знаю, почему со столицей в Харькове, потому что то, что они предполагали под юго-восточной Новороссию, это довольно протяженная штука, начиная от Сум и аж до Луганской и Донецкой области. Угу. А вот такие обсуждения и мысли звучали там. По поводу Громадского Докин сильно жаловался на то, что плохо работает пропаганда, скажем так, хотя ему это слово не нравилось, и на то, что все национальные каналы, как он говорил, пропагандируют как раз революционную идею и сильно на нее нажимают. А как бы поведение партии регионов не освещается, по крайней мере, справедливо не освещается. Вот он такую идею предложил, почему бы нам не создать вот Uh, uh, аналог громадського ті. Да, я, я, я скажу просто те, глядачам, як це звучало, значить, ну хоча б він визнав це, так як це звучало, пан Допкін, він сказав, що я дуже скептично ставився до такого проєкту як громадське ТВ. Але я бачу, що це дієва річ. Вона працює, вона працює. Це було десь, так? Да? Я yeah. думаю, що ми будемо такий проект створювати. Сказав Михайло Допкін, ну, по-перше, дякуємо пане Допкін за те, що ви визнали, що ми діємо працюємо. Ми дійсно працюємо, Ви можете прийти до нас в ефір. До речі, ваш колега Геннадій Кернес був. А по-друге, я сподіваюся, що в нас дійсно з'являться якісь конкуренти, тому що поки що, ну, вибачте, поки що немає. так, Ну, хоча б в інтернет-телебаченні. Тому Зурабе, якщо. У вас буде така можливість. запросити до нас Добкіна. Якщо це буде можливість, ми його запрошуємо самі в ефір. І, і ще останнє питання до тебе, Зораб. Чи відомо, коли, куди, коли поїхали з Харкова лідери опозиції, мається Івані Турчинов та Яценюк. І чи відомо взагалі, коли будуть якісь повідомлення? Вони, вони полетіли до Києва. І я так гадаю, що завтра має бути брифінг. Я якось заявлений і до вас теж дійде це. Або в Уняні, або в б'юті. Думаю, що зранку вони про це скажуть. Добре, так дякую. Це був Зура Паласанія з Харкова. Зура, би дякую. дякую.